Всем привет, дорогие друзья, с вами Самурай. И сегодня мы с вами получим такую добротную дозу юмора в игре под названием Micro Jack. Дело в том, что все говорили об этой игре, типа, мол, это такая прям мега хардкорная игра, что просто... Вот. И я решил посмотреть, а что все таки это за игра? Это уже очень интересно стало. Ну что ж, давайте знакомиться с этой игрой вместе с вами. В общем-то, поехали. Так, для сохранения нажми С, для загрузки В, микроджек, игра. О, -о, -о там звук что-то громкий. Хм. Тут всё довольно красиво, так, управление. Чуть-чуть непривычное управление, но я думаю. Так, разберемся. Мы играем за какого пацана, который без рук, кстати. С. А, не, ну это я уже понял. Так, это уже тоже понятно мне. Это, это облако там застряло или? А, оно убивает, ясно, понял. Э, оно меня убило? О, окей. Все, что падает с неба, меня может убить, я так понял. А, тут просто можно пройти, оказывается. Прикольно. Вот так, а, а, а блин. А, а! просто подкатами. Ой, блин. Пока что все не очень хардкорно. Подумаешь об, об, облака. Музыка довольно приятная, кстати, хочу заметить. Музыка действительно очень добротная. Управление, конечно, мне чуть неудобное, но нормально. В принципе, играть можно. СД. И что, это будет? Ага. Я не понял, и что, ну просто подкатываешься. Оу, вау, я маленький. о господи, нет, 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 это же прям как в Мидбое. Окей, тут надо очень быстро, очень быстро действовать. Очень быстро действовать. Нет, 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 давайте, давайте. Нет, стой, нет. Здесь, здесь очень... О. Так, стоять, стоп, да блин. Стой, стой, нет! Лава! Нет! Ой. Вот теперь-то уже начался такой менее-более хардкор, я так заметил. Хотя, в принципе, пока что все относительно нормально проходимо. Так, надеюсь, сохранилось. Я сохранил игру сейчас, да, по идее. Ну, там было нажать C, чтобы сохранить игру. Я вроде не нажался. Я нажал. Так, так, так. Там лава еще все еще гонится за мной или, или, нет? Наверное, да. Так, тихо. То прямо как в мигбое, слушайте, тоже так вот форме похоже. А! Так, а В. А, да, здесь можно. Так, нет, нет, окошко скайпа вылезло и из этого у меня. Так, сейчас мне нужно. Окей. Мне пришлось выключить Skype, чтобы сейчас никто не позвонил. Так. Давайте... А, -а, -а только я сказал, что... Только я хотел сохраниться. Так, загружаемся. Фу, нормальная такая игрушка. Мне пока все, что нравится даже. Красивая игра, красивая музыка. А-а-а! ядро! Ядра мне тут не надо метать. Есть! Тихо, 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 тихо. -о -о. Что? Нет, я же нажал. Стоп. Я же нажал. Вот, теперь нажал. А куда дальше? А, вот сюда. Тут сплошные ядра. Не! -а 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 -а! Ну, no! давайте лучше загрузимся. <pu à cause> <It> <applique�reshola> <car traveling> Я же прыгнул! Мне сюда. А, нет! хорошо я сохранился. Ой, блин! Ну задолбала эта лава. Почему все так на скорость идет? А, они а, а слишком ли быстро, пацаны? Так, что-то мне сейчас залагало все. Вся игра залагала. Уже вроде норм. Да нет, не норм. Почему игра так подвисла и лава меня догнала так в момент прям? Я правильно хоть иду? Нет, нет! Нет, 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 нет! Лава, лава, лава! А, господи, что это я не прыгнул? Надо прыгать. Не-е-е-е! Мне показалось, что игра не захотела загружаться. Показалось! Чего я слово показалось? Так, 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 так. Так, аккуратненько идем. Все, здесь я прошел. Так, что здесь у нас? Здесь у нас ничего интересного нет. А что? А так и надо было. О, я теперь падаю. Прикольно. А, блин, нет, нет. нет. А, что это сейчас было? И как я должен был от него увернуться по-вашему? Может, там можно как-то по бокам пролезть? Так, ладно, теперь я буду вот там вот сидеть в уголку. Так, где первое ядро? Надо запоминать, как... Или они рандомно падают? А нет, походу нет. О, есть! Прошел тактика! А, птичка, птичка! Загрузить игру? А, она загрузилась. Нет, она не загрузилась! Игра не хочет загружаться. Вот говники, ладно. Или это мне кажется, или это она на самом деле загрузилась. Сохраняем. Загружаем. Загру... Загружай! Фига себе, тут походу нельзя. Ладно, придется на одном дыхании этот, эту локацию проходить. Так, я помню, первая птичка. Так, а вторая. Так. Ладно, заново идем. нас большой будет? Да, большой. Теперь ждем пти. Чек. вроде все нормально сохранись пожалуйста сохранись ты я сейчас сдохну по-любому я живу да ну спустись уже ты куда-нибудь я сейчас сдох под водой я теперь под водой здесь хоть и загружается слава богу что погнали раз я под водой так под водой поехали тихо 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 Акулка. Нету акулки? Или все? Нету акулки. Круто. Неужели у меня загружается на том месте, где я уже умер? А, -а, -а черт. Чувствую, веселая будет игра. Друзья. Даже сказать нечего. Так, давай. А, -а, ну как я должен был предугадать? Она, походу, рандомно эти акулы в удобных местах. Или нет? Акулка? Ну я же знал! Опа, прям передо мной она так затонула. Акулка затонула. Конечно, нелогично, но... Тихо! Загружайся! Не понял. Мне показалось, что этот пузырь меня убьет сейчас. Это походу просто... А, тихо! Тихо! Воу! Воу! Что у нас здесь? И... Я даже не успел сказать, -мо! Ладно, так, тихонько, аккуратно. Мне кажется, или я так нормально прохожу пока. Или это мне так кажется, или это... Это лишь иллюзия, то, что я нормально, да. В иджамп. Что это за куб? Ай, ладно, пофиг, так пойдет А, подкажем А, ты еще кто? Крабик. крабик, чертов. Что с тобой делать? А, на той табличке было нарисовано, как я прыгаю на какой-то куб. Вот этот куб, это по идее есть этот крабик. Но я ему вообще наношу урон, когда на нем скачу или, или не наношу. Да я даже не знаю, если честно. Надеюсь, я ему наношу урон. Давай. Мне уже скакать на нем надоело. Но он, блин, подыхает или нет? На! Тихо, я, я чуть на шип не натулся. Может он фальшивый Да нельзя? Ну сдыхаю же, ну сколько можно? блин. И главное, нет никакого намека на лайфбар. Просто полная неизвестность. И вот сколько мне его еще бить? Потом будет весело, если окажется, что все это время я на нем просто скачу и не наношу ему никакого урона. а? Тихо, тихо. Нет! А, он фальшивый этот шип, походу. Или я просто как-то странно не натыкаюсь. Ну, ну да, ну сдыхай уже, но это уже не смешно. Чувак, сдохнет. Кстати, давайте сохраним сюда. Ну, Сколько тебе еще? <звук> Быть может, другая какая-то тактика подойдет. Например, что будет если... А, я просто вздыхаю, да давайте еще поскачем на нем. Неужели? Я его убил. Окей. Я его убил. Вот что самое главное. Так, вот эти вот кирпичики. А, это не кирпичики. Это что, это песок или это какие-то... При... Фу. Или это какие-то кирпичики. Так. Что? А. Ха. Прикольно. Добротно сделано, добротно. Что-то ты мне не нравишься. Что это? Где я? Я нажал просто загрузить игру, и у меня вот это выпало. Что за дела? Как, как, что мне теперь делать? Как мне... А, блин, заново все. Ладно, просто это... Это, это баг. Допустим, это баг. Не знаю, как я туда попал. Я ж просто нажал загрузить игру, как бы, и у меня появилось... Я появился там, собственно. Ладно, в этот раз попробуем. А, может, его перепрыгнуть тут, как что? А как я умер? Что за бред? Где я? Опять я здесь? черт Ладно. Что за? Что за бред? Что происходит? Где я? Что за? Что... Конечно, это же альфа версия. Как мне теперь отсюда? Нормально. Да что у меня с текстурками? Что? Куда я про... упал? Меня два! Два склеенных меня, микроджека. Да как? Что про... Круто. Что за бред происходит? Что за странное? Иначе это не назовешь. прекращена работа программы MicroJack версия 004. Вот так, друзья. Прикольно, слушайте. Играл себе, играл, и тут бац, и прекращена работа программы. Весело живем, не так ли, да? Да, да, да. Прикольно о чем? Ну что ж, ребят, на этом, в принципе, я уже вынужден закончить это видео. Мы с вами посмотрели на игру MicroJack, которая оказалась очень-очень лагучие, Но, в общем-то, тем не менее, мы должны, вынуждены, вынуждены закончить запись. Мне эта игра так понравилась, но она, блин, как-то так странно закончилась. Ну, в общем-то, ребят, если вы здесь впервые, вы можете подписаться на мой канал, поставить лайк, позвать друзей. А с вами был Самурай. Всем удачи, всем пока!